Уважаемые зрители, сегодня мы рассмотрим фигурку Рафаэля и мотоцикл Стелс. Давайте сначала посмотрим Рафаэля. Вот как он выглядит сзади. У него есть два кинжала Сай, как известно из мультсериала. Давайте посмотрим его артикуляцию, артикуляцию. У него двигается голова на 360 градусов и открывается прожектор-глаз. У него двигается рука, и у него сгибается рука в локтях. И у него крутится ладонь, кисть. У него нога может двигаться вот так и сгибается в коленях. И она может крутиться. Давайте приступим к мотоциклу Стелс. Мотоцикл Стелс – боевой мотоцикл-трансформер, построенный со специальной технологией Стелс. Трехколесный бронированный мотоцикл бесшумно патрулирует улицы. Секретные технические приемы ниндзя делают этот мотоцикл совершенно осадной машиной. Вот это кнопка активации. Если нажать на нее, то можно собрать машину. У этой машины есть специальное пуленепробиваемое покрытие и прозрачное стекло, и регулируемые сиденья. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и подписывайтесь на канал и ставьте лайки. И всем пока!